Добрый день, друзья! Я Таня, и вы на канале DIY of Projects. Добро пожаловать! В видео, где я создавала вот этого оленя, вы в комментариях упомянули неоднократно, чтобы я вам объяснила, рассказала, как я создавала этот камин. Берите чашечку горячего кофе и приятного просмотра! С обратной стороны мой камин выглядит именно вот так. Я его собрала еще в прошлом году, пока у меня не было канала, но после того, когда вы начали спрашивать, как я его изготовила, я решила объяснить вам, все измерять, рассказать, из какого материала, какой толщины, каких размеров и сколько листов на него у меня ушло. В строительном магазине я купила 3 толщины пенополистирола. Один лист, который я положила на низ, разрезала его пополам, это 5. Каркас, боковые стенки и вот эти, которые с той стороны, я сделала из пенополистирола номер 3 толщиной. Их у меня ушло 2 листа. И пенополистирол 2 ушел на внутренний каркас камина. Ширина камина 110 сантиметров. Высота камина от пола до крышки 1 метр. Ширина внутренней части камина 53 сантиметра. Высота внутренней части камина 58 сантиметров. Высота от внутренней части камина до крышки 30 сантиметров. И ширина стойки камина по внутренней стороне 24 сантиметра. Листы пенополистирола я сначала склеила монтажным клеем жидкие гвозди. Соединяла эти листы после склеивания таким саморезом десяточкой. При склеивании я обязательно установила из остатков пенополистирола такие вот перемычки, для того, чтобы у нас камин не деформировался, не сжимался и отделочная штукатурка плиточка не распалась. Эти листы, они целые, но потому что мы перевозили его на летний период на дачу, в машину он не влазил, пришлось его разрезать. То есть на вот этот разрез не обращайте внимания. Кстати, глубина этого камина по этой стеночке 20 сантиметров. Основание будет 25 сантиметров. На 5 сантиметров шире, чем эта стенка. Наверх камина я положила пенопласт десяточку, которую я приклеила на жидкие гвозди, потом одекорировала потолочным уголочком, чтобы не было видно этого пенопласта. Верхушку я все равно буду декорировать елочкой, поэтому я сильно не старалась подбирать какой-то другой материал. Но до этого у меня была деревянная полочка. Смотрелось очень круто, но я ведь люблю DIY, и он у меня пошел разрезанный на полочке в спальне. При переезде на дачу этот камин у меня немножко пострадал. Отпали некоторые части плитки, и я сейчас их буду реставрировать. При ходе реставрации вы увидите, как именно я их создавала. Для изготовления такой штукатурки я взяла шпатлевку стартовую. В емкость я наливаю немного воды. Все делаю на глаз. Главное, чтобы получилась нужная мне консистенция. Туда же отправляю стартовую шпатлевку. Мешать, пока не исчезнут комочки. Смесь должна получиться вот такая, как густая, очень даже густая сметанка. Штукатурка немножечко подхватилась. Теперь я пальцем прорезаю рельефы кирпича. Если что-то мне не нравится, я прохожу опять шпателем. Пальцем все делать отлично. Посмотрите, я гладкости не добиваюсь. Мне наоборот нужен вот такой неровный, похожий на кирпичик, старый кирпичик, рельеф. То же самое я сделала с каждым отколовшимся кусочком. С нуля делать эти кирпичики намного легче, так как я беру смесь, я не боюсь вымазать рядом находящиеся кирпичи. Я просто накидывала эту смесь. Я с помощью такой вот дисконтной карточки делала размер кирпича. Ширина была карты, а длина как 2 карты рядом. Шпатлевку набираем нужное количество.
Не забудьте одеть перчатки, это очень важно, чтобы не повредить кожу. Обязательно надо пригладить шпателем, чтобы была одинаковая толщина кирпичика. И только потом вырезать кирпичи. Прорисуем такие вот линии. Смотрите, если здесь кирпич был длинный, значит здесь его толщина. Толщина его на одну карточку. Здесь кирпичик короткий, значит здесь его длина на 2 карточки. Оставляем такой же. Теперь пальцем аккуратно формируем сам кирпич. После чего прихлопываем все края, сам кирпич, даем кирпичу старинную фактуру. И все. Теперь надо штукатурке дать чуть-чуть подсохнуть. Так, штукатурочка у нас немного подсохла, к пакету не цепляется. Теперь можно водичкой пригладить все между плиточками, то есть кирпичиками, нежно, не надавливая. И теперь оставляем наш камин на ночь, а то и даже лучше и на сутки высыхать. Ну вот, друзья, сутки у меня уже прошли. У вас это было гораздо быстрее. Все высохло, осталось зашкурить наждачной бумагой. Наждачкой нужно пройтись во всех зазорах. Камин отшкурили. Теперь ловите лайфхак. Чтобы не было пыли, вам понадобится мушь. Да, только мушь с пылесосом. А теперь, после всего этого, нужно кисточкой пройтись по всем швам, чтобы смести остатки пыли. Теперь приступаем к покраске. Для этого нам нужна белая эмульсионка, без разницы какой фирмы. Для этого нам нужна только кисточка, никакого валика. Ну вот, с красочкой мы закончили. Теперь делаем экран камину изнутри. Нам понадобится любой картон, только подходящего размера. ПВА, который наносим сверху на картон. И сразу ПВА кладем блестящей стороной в фольгу. Приглаживая ее. ПВА очень хорошо ее приклеит к картону. И крепим скотчем за камином. Камин освежился, и теперь мы приступаем к декору. И вот такой результат мы получаем. Надеюсь, вам понравился мой камин из пенополистирола. Если у вас возникли какие-то вопросы, пишите в комментариях, я обязательно на них отвечу. Если вы хотите узнать, как я делала находящиеся здесь поделки, также этого оленя, вы можете перейти на предыдущие мои видео, смотреть и пользоваться и повторять. Спасибо, что досмотрели мое видео до конца. Если вам понравилась идея создания камина, ставьте лайк, подписывайтесь, кто не успел подписаться, жмите на красную кнопочку под этим видео, на колокольчик рядом с кнопочкой, чтобы не пропускать следующие мои видео. И до новых встреч, до новых интересных DIY. Пока-пока! С наступающим вас!